Не знаю. Вот страусы, которых мы сверху фотографировали. Эму. Эму. Эму, да. Ну смотри, вот этот эму, да, такой, и тот вот такой мохнатый. Разница какая, да? Не, я говорю, разница какая. Вот еще какое-то обучение. Это маленькие какие-то гусята или утята. Лапуси такие. Маленькие. С руку ростом. Инкубационный период разных птичек. Вот больше всех это королевский альбатрос, 80 дней. Эму чуть меньше, 70 дней. Вот маленькие самое время это у цыпля 21 день. Эти страусы, они такие громадные. Еще какая-то птичья галерея. О, тут кондиционеры хорошо так. Пойдем? Туда. Это чучело птичек. Угу. Скелеты. Что какие-то жестокие картины из птиц. Да, ужасно. Приплюснутые какие-то. Ой, кошмар. Ой-ой-ой-ой. Ну-ка, в том. Здесь просто чучело. Да, на живых птичек смотреть гораздо приятнее. Ну нет, к страусам. Es que he visto su cara de asombro, se dirá, Oh, oh. No quiero las verduras verdes. ¿Qué tienen? ¿Qué tienen para comer? No hay nada. Bueno, mira su cara. No, no intentes. Mira su cara de asombro, mamá. Такое безумное выражение лица. Или морда, как это у них называется.
Какой-то магазин с подарками. Посмотрим, там, наверное, всякие игрушки. Ага. Ну, какой необычный магнит. Первый раз такой вижу надутый. Замурованные жуки, видишь? О, тебе не надо шляпу? Мы у китайцев купим, если что. Игрушечки. Игрушечки. А это что такое? Best Buy. О, смотри, имена. Наташа. Наташа. Гарри. Джули. Пандюша. 75,90. Попугаи прикольные. Смотри, какой павлин. Смешной, да? Фламинго классный. Я бы себе такого фламинго бы взяла. Кстати, где тут есть фламинги, нет? Пойдем посмотрим. Это ты кто такой интересный? Прикольный. Красноглазый. Пойдем к павлину, сфотаемся. Лягушка в медитации, смотри. Вон они, фламинги. Димыч опять покупает мороженое за 3,50. Какое ты покупаешь? Такое же. Такое же? Постоянность. Это рыба. Гоняют друг друга. Рыбы много. Вы разговариваете, нет? По-русски. Вы говорите по-русски? Вроде и подойти страшно и интересно. О, прыгают. Боится. Эй, здрасте.
Здрасте. Здрасте. Что так осторожно на меня смотришь? М? А ты кто такой затесался тут рядом с аистами? О, пеликан какой сидит. А вон они, фламинги, отдыхают. Это нога, что ли? Спящий фламинго. Послеобеденный сон у них, наверное. Смотри-ка, все спят. Зевают, что ли? Смотри, какие маленькие. Ой, ты какой прикольный воробушек. Ай, классный. Какой ты необычный. Боится. Дима, видишь? Маленькие птички. Утки бесятся. Интересная парочка сидит. Здесь есть на деревьях маленькие вот такие вот птички, они реально сантиметров по 5, я не могу их взять в кадр. Вот они, малявочки.
Мостик через речечку. Какое цветущее растение интересное. Да, тут много очень экзотических птичек. Смотрите, какая ярко-красная, красивая. Так это ибис. Жаль, что в парке нету пингвинюшек, потому что это мои любимые птички. А вообще так прикольно. Ходишь, и вот у тебя рядом всякая живность бегает. Кто-то ест, кто-то гуляет, кто-то дерется. Очень душно. Дима уже 2 раза мороженое покупал. Но красивый парк, конечно. Деревья тут все тоже натуральные. Вот, например, джекфрукт растет. Мы обязательно здесь его должны попробовать. Воробьи с острова Ява прячутся. Страусятник. Здравствуйте. О, какой он махина. Что он делает? Уса такой спиной ко мне. Развернись, птичка. Вот так вот кричат павлины, как будто мяукают. Орлы. Что ты хочешь? Белые павлины. В клетке сидит, о, поворачивается. Красавчик ты какой. Ты меня пугаешь или ты меня что делаешь? Здрасте. Здрасте. А? Как корона на голове, да? Ну вот и все, мы идем на выход. Мне понравился парк. А тебе, Дима, понравился? Да. И Димычу понравился. Вот. Очень экзотично, очень красиво. Классно. Но жарко. Кстати, совсем забываю, что здесь Новый год. Ну, в смысле, вообще Новый год. Ну да. Выход через гастроном, как всегда. Ага.